Тут из той машины дают мил-другу эту жизнь. У него два ушка, его мы знаем и видим в залах за кулис. Он слышит все и движется, смотрит, выбирает. И однажды ты включил машину, взял и Бенди оживил. Бенди нарисован был, но тут взял он и ожил. Бенди нарисован был, смотри в оба, не кричи.